Хотел бы попробовать отвечать на часто задаваемые вопросы. И самый частый вопрос — это что входит в стоимость ремонта. Для начала это, конечно же, осмотр и консультация. Абсолютно для каждого клиента это у нас бесплатно, если даже автомобиль не будет делаться у нас. Дальше идет мойка автомобиля и прием в работу. Грязные автомобили в боксы мы не загоняем. Конечно же, все абразивные материалы, лак-красочные материалы входят обязательно. И подбор краски, он тоже включен в стоимость ремонта. Если клиенту нужны какие-либо запчасти, подбор автозапчастей также выполняется абсолютно бесплатно. И по завершению всех работ комплексная мойка автомобилей, влажная уборка и, конечно же, гарантия на все произведенные работы.